У кого есть библейский календарь, допустим, висит на стеночке, или кто следит и знает уже, что 2 июня там стоит такое число, как Вознесение Христово. И вот, конечно, об этом я буду сегодня говорить. Текст, который я взял для проповеди, это Деяния 1 глава, с 1 по 13 стих. Этот отрывочек, он значим тем, что здесь можно узнать, кто автор. Последние, можно сказать, не время, а даже минуты общения напрямую Иисуса Христа с учениками. И такое прослеживается обетование второго пришествия Иисуса Христа, которое здесь указывается. Давайте прочитаем этот текст. 1 глава, с 1 по 13 стих. «Первую книгу, Феофил, написал я обо всем, что Иисус делал и чему учил от начала, до того дня, в который Он вознесся, дав Святым Духом повеление апостолам, которых Он избрал, которыми явил себя живым по страдании Своем, со многими верными доказательствами, в продолжении 40 дней являясь им и говоря о Царстве Божьем. И собрав их, Он повелел им: не отлучайтесь из Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водой, а вы через несколько дней после сего будьте крещены Духом Святым». Поэтому они, собравшись, спрашивали его, говоря: «Не в это ли время, Господи, восстанавливаешь Ты царство Израилю?» Он же сказал им: «Не ваше дело знать времена и сроки, которые Отец положил в своей власти. Но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будьте мне свидетелями в Иерусалиме и во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли». Сказав это, Он поднялся в глазах их, и облако взяло Его из вида их. И когда они смотрели на небо во время восхождения Его, вдруг пристали им 2 мужа в белой одежде и сказали: «Мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Сей Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели Его восходящим на небо». Тогда они возвратились в Иерусалим с горы, называемой Елеон, которая находилась вблизи Иерусалима на расстоянии субботнего пути. И, придя, взошли в горницу, где и пребывали Петр и Иаков, Иоанн и Андрей, Филипп и Фома, Варфоломей и Матфей, Иоанн Алфеев и Симон Зелот, и Иуда, брат Иакова. Этот текст был написан апостолом Лукой, Феофилу. Этот текст был написан апостолом Лукой, Феофилу, с напоминанием того, что это уже 2-я книга, которую ему, Феофилу, пишет Лука. Первая книга, написанная, дошла до нас как Евангелие от Луки, в котором в 1 главе с 1 по 4 стиха упоминается имя Феофил, которому писал апостол Лука. Поэтому мы уверенно говорим, что книгу «Деяния апостолов» написал апостол Лука. Пока Павел 2 года находился в заключении в Кесарии, Деяния, 24 глава, 27 стих, об этом говорится, Лука имел достаточно времени, чтобы тщательно все исследовать. И мы, когда читаем начало Евангелия от Луки, то там Лука говорит: по тщательному исследованию, и так далее. Вот. Это деяние, также в Деяниях 21 главы с 18 по 19 стих упоминается Иаков, как один из тех, с кем встречался Лука. А Иаков вполне мог снабдить Луку информацией, которая легла в основу книги «Деяния апостолов». После вступления Лука констатирует такое событие, как воскресение Иисуса Христа, которым и явил себя живым по страдании Своем со многими верными доказательствами, и в продолжении 40 дней, являясь им и говоря о Царстве Божьем. Тут имеется в виду явил и им, это ученикам Своим. Вот. Позвольте мне для такого вашего назидания напомнить одно из доказательств. Это очень хорошо, его, когда в общении с людьми, которые, знаете, то ли верят, то ли не верят, как-то так, и требуют доказательств. В Евангелии от Иоанна
в 19 главе рассказывается, что пришел Никодим и принес состав из смирны и алоя литр около 100. Это большой объем. Затем Иосиф Ахмейский, который просил тело Иисуса у Пилата, и Никодим обвили тело Христа пеленами по рукам и ногам и прокладывая вот эти благовония из смирны и алоя между пеленами до образования такого кокона вокруг тела. Ну, а плат оборачивался сложным образом крест-накрест, так обыкновенно погребали иудеи. У них такой был обряд погребения. Поэтому все знали и видели, особенно ученики. Они же были евреи, они знали, как это все делается. Вот даже живому, здоровому человеку выбраться из такого кокона, обмотанного 100 литрами благовоний и обложен вот этим благовониями, обмотан по рукам и ногам без посторонней помощи, если кто-то не размотает или там не разорвут, не разрежут, это невозможно. Поэтому, когда апостол Петр и Иоанн прибежали к гробнице, ну, не будем в детали, там кто бежал вперед, кто-то, Иоанн остановился, потом Петр подбежал, но когда они заглянули в гробницу и увидели пелены, увидели этот кокон, то они увидели и уверовали. Это было сильное свидетельство, многое такое доказательство для них. Они прекрасно, я еще раз напомню, что знали, как погребают покойников. А здесь этот кокон остался. И плат отдельно был как бы снят и положен. А еще сильнейшим доказательством было то, что Христос явил себя живым и в течение 40 дней говорил о Царстве Божьем. И, собрав своих учеников, Иисус повелел им не отлучаться из Иерусалима, а ждать обещанного от Отца, то есть крещения Святым Духом, о чем ученики слышали от Него еще раньше, когда Иисус был с ними. Иоанна 14 глава, 26 стих. «Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что Я говорил вам». Это Иисус когда-то говорит ученикам. И когда ученики собрались все вместе, то задали Христу, кажется, совсем неуместный и сугубо такой какой-то мирской вопрос. «Не в сие ли время, Господи, восстанавливаешь Ты царство Израилю?» Я, когда прочитал это, еще раньше читал, то знаете, такие мысли у меня возникли. Вы, ребята, даете, своего не упустите. В прошлый раз вы устроили, как молодежь говорит, между собойчик, спорили, кто из вас больший. По статусу, по должности, это Лука, 22 глава, 24 стих. Сыновья Завидея стремились занять привилегированное место или должность в Царстве Христа, сесть по правую и по левую руку. Матфея 20 глава, 20-21 стих. И сейчас вы не хотите своего упустить. Задаете, кажется, неуместный вопрос. Христос им говорит о духовном, ждите давнуха. Они говорят, не в это ли время сейчас царство у нас будет? И для них там какое-то место уготовано. Но давайте на это событие посмотрим немножко с другой стороны. Ученики, как и все евреи, до прихода Иисуса Христа духовно воспитывались на ветхозаветных пророках, на Пятикнижии Моисея и других книгах. Они это слышали. Поэтому в еврейском сознании и в представлении учеников излияние Духа тесно связывалось с наступлением обетованного народу царства, сказанных у ветхозаветных пророков. Иезекииль. 39 глава, 28-29 стих. «И узнай, что я Господь Бог их, когда, рассеял их между народами, опять соберу их в землю их, и не оставлю уже там ни одного из них, и не буду уже скрывать от них лица моего, потому что я изолью Дух мой на дом Израилев, говорит Господь Бог». Захария, 19 глава, 10 стих. «А на дом Давида и на жителей Иерусалима изолью дух благодати и умиления, и они воззрят на него, которого бронзили, и будут рыдать о нем, как рыдает о единородном сыне, и скорбеть, как скорбеть о первенце». А Исаия в 44 главы, с 3 по 5 стих, пишет так. «Ибо я изолью да жаждущие, и потоки да иссохшие, и изолью дух мой на племя твое, и благословение мое на потомков твоих, и будут расти среди травы,
как ивы при потоках вод. Один скажет: «Я Господень», а другой назовется именем Иакова, а иной напишет рукой: «Я Господень», и призовет имя Израиль. Поэтому стоило Иисусу сказать ученикам, чтобы они ждали обещанного от Отца Небесного Духа Святого, как они тут же решили, что приближается время восстановления Царства Израилю. Так что с точки зрения учеников этот вопрос, не все ли время, Господи, восстанавливаешь ты Царство Израилю, был вполне уместным и логичным. Христос не сказал, что его царства не будет. Он только ответил, что время и сроки, установленные царства, известны только Отцу Небесному. И об этом они не должны беспокоиться. И обращает их внимание на более нужные и важные им вопросы, на получение силы Духа Святого, которую они примут для свидетельства об Иисусе Христе и Его учении в Иерусалиме, в Иудее, в Самарии и даже до края земли. В Иерусалиме, там, где был распят Иисус Христос, первыми должны услышать призыв к покаянию и уверовать. Иудея – это южная часть Палестины с преимущественно еврейским населением, и главным городом которого был Иерусалим. Самария – это область в центре Палестины, населенная евреями-полукровками, с которыми иудеи старались не иметь дела. Ну и край земли – это языческие страны, тогдашнего известного мира, которые находились за пределами сферы религиозных интересов. И я немножечко забегу вперед, так как Иисус говорил, оно так и произошло, и в книге «Деяния апостолов» это отображается. С 1 по 7 главу свидетельство в Иерусалиме, с 8 главы по 9 главу 31 стих свидетельство в Иудее и в Самарии, с 9 главы 32 стиха по 28 главу свидетельство до края земли – это языческие страны. Вот этот, так сказать, разговор, уже последний на земле Христа с учениками, происходил на Елеонской горе, которая находилась на расстоянии субботнего пути примерно в километре от Иерусалима. Вот такое расстояние позволялось раввинами, правоверному иудею, пройти в день субботнего покоя. Вот. И когда Христос дал эти наставления ученикам своим и ответил на их вопросы, почему он не восстанавливается в это время Царству Израилю, вот он поднялся в глазах их, и облако взяло его из вида. Что ощущали ученики в этот момент? Мы можем только предположить. Изумление, восхищение, может быть, разочарованность, может быть, какие-то грусть, но они стояли и смотрели, может быть, так сказать, в оцепенении или так на возносящего Христа. И когда они смотрели на небо во время восхождения Его, вдруг пристали им два мужа в белых одеждах. Они обратились к ученикам, назвав их мужами галилейскими, потому что все ученики, за исключением Иуды Искариота, были уроженцами области, простиравшейся к западу от Галилейского моря. Они обратились к ним с такими словами: «Мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Сей Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели Его восходящим на небо». В этих стихах вот нам дано обетование второго пришествия Иисуса Христа. Облако взяло Его, и на облаке Он возвратится. И нам дано откровение и через пророков, где об этом говорится. Откровение, 1 глава, 7 стих. «Се грядет с облаками, и узрит Его всякое око, и те, которые пронзили Его, и возрыдают перед Ним все племена земные». А Захария в 14 главе 14 стиха более подробно говорит: «И станут ноги Его в тот день на горе Елеонской, которая перед лицом Иерусалима к востоку. И раздвоится гора Елеонская от востока к западу весьма большой долиною, и половина горы отойдет к северу, а половина к югу». Так что нам точно указано место
второго пришествия Иисуса Христа. Ну, а сроки только известны Отцу Небесному. После всего увиденного и услышанного ученики возвратились в Иерусалим с горы Елеонской и, придя, взошли в горницу, где и все вместе пребывали в ожидании Святого Духа. Что можно сказать, подводя итог? Вознесение Иисуса Христа – это было завершение Его земного служения здесь на земле. Вознесение и воскресение Иисуса Христа, благодаря этому Он сейчас находится одесную Бога, и Он ходатайствует за нас. Римлянам 8 глава, 34 стих. Благодаря вознесению Иисуса Христа Святой Дух был послан к нам на землю, где и пребывает до сегодняшнего дня. Созидает церкви, раздает дары, возращивает плод Духа Святого в сердцах верующих, подкрепляет нас в молитвах, ходатайствуя за нас воздыханиями неизреченными. И сегодня мы будем вспоминать страдания Иисуса Христа, творить Его воспоминания и в присутствии Духа Святого вызывать хвалу, благодарность и поклонение. Аминь. Давайте помолимся. Отец Небесный, радостью переполняя сердце, Господи, зная, что Ты нас так возлюбил, что Ты послал Сына Твоего Единородного, который принял на себя все грехи, указал нам путь к жизни вечной, который послал нам Духа Святого, благодаря которому мы утешаемся Словом Твоим, назидаемся Словом Твоим. И благодаря всему, Господи, мы идем по этой узкой тропе веры. Если мы споткнемся, упадем, прости нас, Господи, подыми, благослови. И дай нам, Господи, дойти в нашей вере до конца, прийти к финишу, чтобы все творить во славу Твою, Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.